культуры, а агентство современного искусства, то есть агентство по защите памятников культуры, агентство современного искусства, агенция массовой культуры и четвертое агенция координации. Инициация создания агентства. Да. А Еще раз. А, а, можно я просто все разные агенции

Ролирующий орган все уточнение, да, общественный совет, общественный совет. И с функциями, вернее, с правом летом. Угу. А. Ну, Где-то уже в другом месте это написано. Вот. Э -э -э так, создают институцию, а агентство его поддерживают. Так, вот, потому что я уже три раза читала. Э -э функции. Первое. Представлять художников за рубежом. Или вы уже все помните? А, да, помню. помню. Представляешь художника за рубежом. Второе. Поддержка государственных и муниципальных независимых институций современного искусства, их деятельности и поддержания инфраструктуры и создания этой инфраструктуры. Грантовая проектная система. Четвертое. Образовательная система. Пятое. Разработка законодательной базы, лоббирование И шестое. Дискурсивная платформа. Есть варианты поддержка всей структуры или поддержка только здания, в котором оно. существует? Нет, я знаю один вариант это поддержка институции, включающей да, вот в себя сотрудников. Второй, второй, это отдельно здание сооружение и, и отдельно проект. Это связывает другого. Мне это надо обсуждать еще тогда, -то, да. то есть агенция моя имеют пыльную державную культурную политику. Даже человек, который я его грулю как текст и выложу на. Ну я на самом деле могу сама это сделать. Ты то, что ты наберешь, те мне, я его почикаю. Хорошо, Хорошо. Думаю, что... а -а -а. Мне просто нужно успеть прочесть я что да, Возможно, я к, к этому протоколу приложу то, что я вот уже третий, там, три дня говорю, вот тоже мое представление. Но примерно совпадает со всем, о том, о чем говорили. Mm -hmm. Это Хорошо. структура это, этого агентства. А mm можете, -hmm. в принципе... Ну, тоже тоже, говорить, в принципе, то же самое. Я говорил об этом позавчера, вчера, но ну, вчера, да. я вижу, что, и, в принципе, к этому да. пришли. Да, да. Я поставил да. формулу это отдельно. Да. Единственное, что я могу сказать, я как бы три направления выделил. Это образование и наука, да это представление современного искусства в Украине и представление современного искусства за рубежом. три направления. Куда входит и грантовая политика, и поддержка, и так далее. То есть много направлений, которые мы А Абсолютно что это. Пишите, когда на в самом начале говорилось, что даже в основном, в момент, в какие все

функція зараз не принципіальна. Для мене прохання до адвансів юзерів інтернету запрошувати опонентів, а не тільки опонентів. Для більш шершого поводження проблематики. Тут з опонентами так само. Справа в тому, що це самоорганізована структура. Я розумію. Тут ніхто не запрошує, всі приходять самі. Ні, ну оповіщення, оповіщення потрібно. Ну, можливо ж просто особисто навіть запросити. При всіх можливостях соціальних... Я вже не приезжал по моему приглашению сюда, здесь выступал какой-то самый политический из выступающих. Он мне взял, говорит, я не могу, и убежал. А он очень мужик умный, он может многим помочь. В очень много. Протоколе должно было быть зафиксировано. Можно в Фейсбуке сейчас громадку раз формировать. Помимо не структуры, не которая нам создали на центр... протоколе, зафиксировать инициацию координационной группы, которая завтра будет свою А, да, 12 часов. Да, возможно, как минимум, нужно зафиксировать. Нужно фиксировать также то, что... Э, а, что, что, что... А, а также инициацию музея современного искусства. Потому что это нужно тоже фиксировать, на самом деле. Девушка вот все всем писала по порядку, как мы обсуждали. Оказывается, озвучить нужно это просто. мы не Она наберет и мы, мы потом это на стране. Хорошо. Здесь нет профессиональных секретарей, которые могут вести профессиональные протоколы, все он зачитывает по пунктам, тут все ну, сидят. Просто все, все повторяется дословно, я его попробую сформировать. Еще одно организационное да. текание, что все курсы, что мы створили рабочую вот группу в Фейсбуке, и присвященные нашему напрямку. Какая группа? Сейчас. А, сейчас, а, сейчас окружаю окружаю. Да, тогда подойдите, Но пожалуйста, ко мне все. И мы тогда сможем да. еще изучить какую-то информацию по ним. Да. Ссылку на эту группу можно? Да, подойдите ко мне, кто хочет получить рассылку или кто не хочет, да. тоже пройдите и <с Boric> пишите, пожалуйста, свои имейлы. E а вот еще хотел сказать, что давайте решим, когда мы завтра, завтра или в следующий раз собираемся. Да, потому да. а что... Мы где?

Ребята, а кто здесь ночует из мыксив? Есть такие там самообороны еще?